У нас в России предпринимательство очень сильно развивается. Люди наконец-то стали вкладываться в корпоративную культуру своих сотрудников. И вот когда мы говорим трансформацию офисных пространств, это мы говорим про те компании, которые выросли до такого уровня, когда они понимают, что изменить офис — это равно вырасти. Это самый недооцененный инструмент у нас на рынке, потому что все бегают по коучам, какие-то тимбилдинги делают, обучение. Это все очень важно. Но если у тебя не будет канвы, если у тебя не будет, на что ты сможешь посадить свою корпоративную культуру, где она сможет вырасти, то это все пустое, это все зря. Офисы и пространства, они закрепляют корпоративную культуру, и компания дальше может расти.